Так, ну все, наш автобус готов. Осталось вклеить стекла, поставить боковое зеркало заднего вида, поставить зеркало боковое, дворнички и в путь. Вот такой вот он у нас получился. Вот такой вот он у нас получился. Можно сказать, из говна и палок. Ну нет, дверь новая, фара новая, это новая. Все остальное старое.